Вчера как раз обсуждался в связи с обстоятельствами и количеством команд, которые сегодня и высшей лиги, и из аматорских команд в этом году никто не изъявил желания в связи с финансовыми проблемами. Формат изменен, и он, в принципе, начнется, рабочий вариант, он как бы не окончательный, директорату лиги доверено э, директорату чемпионата Украины, доверено право самостоятельно сформировать окончательную формулу. Но рабочий вариант это 8, 7 команд э, Суперлиги и лучшая команда Высшей Лиги. Это на сегодняшний день. На момент, вариант. там, по-моему, 10 -го -то января, вот, когда заканчивается да. второй круг, определяется 7 лучших команд, кто 7 лучших команд, и добавляется лучшая команда Высшей Лиги и делают... Две, две, игры и финал с четырех. Потому что в ближайшие ну, максимум 10 дней до Нового года это будет окончательная формула. Потому что вчера на э, совете, например, выразило желание играть команда э, из Луцка в кубке. Когда начинался чемпионат, у них не было такой возможности. Ну вот, слава богу, у них там У Вот интерес э, в Волыни, и нам интересно как бы расширять географию. Да? Это ж был бы это же был такой кризисный вариант проведения. Раз возникла команда, будем, будем как бы вырабатывать какой-то такой вот более... Понимаете, мы настроены на то, чтобы вот в это время тяжелое, да, непростое, быть достаточно такими, как говорят американцы, flexible гибкими, да, гибкими с точки зрения, чтобы э, по возможности давать командам возможность реализации. И нам важно провести финал четырех, и особенно провести четырех в Киеве, потому что всегда традиционно финал четырех кубка проходит, ну, и телевидение, и люди приходят, и это дает какой-то баскетбол, такой, знаете, вот, Ключевой момент. В этом году особенно это важно, потому что понятно, что мы не сможем провести полноценный All-Star Game. Да? Потому что ну, нет оснований, нет количества игроков- иностранцев, чтобы как бы сделать такой праздник, к сожалению. Нет, команды не играют в Европейские кубки. Поэтому нам нужно какое-то ключевое событие. И мы хотим вложиться в это, и Федерация, и Лига, и, в общем-то, все люди, которые, скажем, вокруг баскетбола, вложиться в это э, событие, чтобы оно прошло ярко, чтобы как такая яркая точка в чемпионате, в, в сезоне, скажем, не в чемпионате, в сезоне произошла. Поэтому вот такой вариант сделали, чтобы как бы и не напрягать команды, да, вот длинным кубком и в то же время, чтобы это прошло быстро, ярко и интересно, и финалом был бы этот финал Киеве.